Компания Mobile Security предлагает удобное решение для защиты вашей собственности, квартир, коттеджей, офисов, гаражей. Также эта модель подходит для сейфов оружейных. Рассмотрим данную модель. Это модель KI G10S. В комплекте идет модуль, с которого происходит оповещение. В комплекте датчик размыкания, датчик движения, крепление к нему, проводная сирена 110 дБ, блок питания и 2 пульта. Посмотрим на примере подключения данной модели. То есть модель, мы вставляем сим-карту, оператор любой подойдет. Включаем к блоку питания. Модуль также работает без блока питания автономно до 15 часов. То есть здесь надо включить on положение. Есть кнопка программирования, set. Сюда вставляем сирену, разъем 3.5 мини-джек и блок питания соответственно. То есть сейчас система покажет, что индикатор зеленый будет моргать где-то раз в 3-5 секунд. Один раз, значит, поймал связь. Датчик размыкания, то есть устанавливается магнит и сам датчик. При разрыве срабатывает первая зона. Клеится на двусторонний скотч. Датчик движения в данной модели это вторая зона. То есть при срабатывании, сейчас покажем наглядно, срабатывать будет вторая зона. Сработала вторая зона. Чтобы запрограммировать, вы звоните на сотовый номер, который здесь установлен. Нажимаете вызов, включаете динамик, клавиатуру. Введите пароль. То есть система просит пароль. Стандартный пароль это 4 восьмерки. 8. Вводим поочередно, чтобы 8. система повторила их. 8. 8. Введите команду. Команду можно, получается, указанные в инструкции, например, запрограммировать на вызов. 5. 1. 5.1 это первый, 5.2, 5.3, 5.4, 5.6 это команды на вызов. 5.7, 5.8, 5.9 это для смс. То есть вводим номер. 8. 7. 7. 8. 3. 4. 0. 0. 0. 0. После того, как ввели номер, нажимаем решетку. Настройки завершены. Все. Мы настроили на вызов. Теперь нажимаем на пульт, кнопку на постановку охраны. Это снятие с охраны, это интеллектуальная защита. То есть, когда вы находитесь внутри, датчик движения будет срабатывать, но при этом не оповещать вас. Работает только датчик размыкания на оповещении. SOS это тревожная кнопка. Система под охраной. Все, сейчас в данный момент система под охраной. Например, мы делаем разрыв. То есть открыли дверь несанкционированно. Все, сигнализация сработала. Будет оповещать сирена и будет идти вызов. То есть этот номер звонит, данный номер, сигнализация оповещает вас. Вы можете взять трубку, он скажет, какая зона сработала. После уже набрать команду, либо отключить, это 2 решетка, либо приостановить оповещение, это 5 решетка.